Всем добрый денечек, доброго утра, у кого что. У нас вот такая вот погода, идет дождь, мокро, сыро. То есть это самая та погода, когда наша птица может заболеть. Поэтому мы начинаем заниматься ее профилактикой, чтобы не было никаких заболеваний, хрипов, чихов, кашлей. Чтобы птица была здорова, радовала нас, приносила нам яйца полезные, вкусные. Куры, если смотреть, да, с самого начала их существования, это вообще птица неприхотливая. Раньше куры жили, спали на деревьях, ночью спали на деревьях, на ветках. Никто никакие курятники им давным-давно никто не строил. Это уже сейчас, плюс-минус в наше время, начали строить им какие-то курятники, утеплять их, потому что время меняется, течет, меняются корма для птицы, птица становится более привередливая. Поэтому говорить о том, что вот раньше было вот так, да, а сейчас почему-то вот так, не стоит. Потому что мы все понимаем, что раньше и у нас не было таких проблем со здоровьем, а теперь они есть. То же самое касается и нашей птицы. Птица у меня гуляет всю зиму под навесом. Ну, дождь все равно попадает сюда, естественно. Без этого никак. И, естественно, здесь вот все бывает мокрое, влажное. Все курочки мои на улице. В курятнике у нас сухо, тепло, без обогрева. Обогрева нет, греет здесь подстилочка греющая у нас только. И всего лишь про подстилку есть у меня видео. Никакого отдельного обогрева, инфракрасных ламп, нагревателей и так далее в курятнике у меня нет. Много задают вопрос, как я грею. Стоит у меня буржуйка, видите, в разобранном состоянии пока что. Года 4 назад, может даже 5 лет назад, мы, да, обогревали курятник. Были сильные морозы у нас, здесь все промерзало просто по полной программе. И буржуйку топили дровами. Утром встала, затопила. Все, в курятничке тепло и поддерживаю. Естественно, вот эта вот буржуйка вся вот так вот была обнесена сеткой, чтобы у нас не получилась курица-гриль. Нередко, как нам кажется, все условия у нас соблюдены. И курочки у нас находятся в тепле. И питаются они отлично. И витаминами пропаиваются, и всякими чаями и так далее и тому подобное. И все у них вроде как хорошо, но заходишь в курятник или подходишь к выгулу и видишь, и слышишь, что кто-то начинает чихать, кто-то хрипит, кто-то покашливает. Это не касается во время еды. Когда кура кушает, да, она может как икать. То есть это может быть пыль, в ноздри ей попала, это может быть какой-то крупный корм. То есть это не страшно. Мы говорим про чихи, про кашли, которые бывают во время респираторных заболеваний, когда птица простыла. Куры, как люди, они также могут простыть, как и мы. Ну а у нас, как мы все знаем, самое лучшее лечение для нашей птицы – это профилактика. То есть мы занимаемся профилактикой. Но если уж это все-таки произошло и наша птица простыла, то, конечно же, мы начинаем ее лечить. Кидаться и применять антибиотики я не спешу сразу, потому что это все яйца нужно будет, нельзя будет употреблять в пищу дней 10 как минимум. Ну, неделю, скажем так, смотря какой антибиотик. Вот, поэтому для начала я пробую всякие методы народного, старые методы и деревенские какие-то способы, испробованные и проверенные. Сейчас я покажу, ребят, как я делаю и что я даю своей птичке 2 раза в неделю, в каком количестве и для чего. Для профилактики, ребята, вот, это у меня лук, обычный репчатый лук, вот, сочный, хороший. Здесь 3, ну, вот такие примерно луковицы. Средние, не огромные, не маленькие. Я его вот так вот хорошо порезала, не сильно мелко, не сильно крупно, в среднем. Здесь у меня стоят отруби. Я перемешиваю это все с отрубями, отруби пшеничные. Вот таким вот образом, чтобы все отруби у нас, вот так вот все помну руками, чтобы каждой птичке досталось. Очень удобно давать, да, даю вот так давно с отрубями, чтобы каждой нашей птичке досталось именно
все, что ей нужно, все полезности нашего лука, лукового сока. Это мы делаем профилактику всяких хрипов, всяких кашлей, чтобы не приходилось птицу лечить. Ну а если это произошло, сейчас я расскажу, как я лечу нашу птичку. Рекомендуемая суточная норма лука на одну голову птицы это 5 грамм. И кормить луком нужно в рекомендуемых дозировках. Превышение нормы приводит к расстройству пищеварительной системы птицы и способствует ухудшению работы печени. Поэтому тоже здесь нужно знать свою меру. Полезные свойства лука обусловлены с входящими в его состав витаминами, микро- и макроэлементами. Вкратце, витамин В1 улучшает аппетит и яйценоскость, витамин В6 отвечает за обмен жиров, белков и углеводов, витамин С, калий, фосфор, магний, натрий. Все это очень нужные микроэлементы и витамины для нашей птички. Значит, вот это вот я все хорошо замешала, перемяла. Вот таким образом, чтобы отруби пропитались соком луковым, полезнейшим. И это можно замешать в утреннюю мешанку. Также вот так вот перемешать и пересыпать мешанку в утреннюю. Даю утром только. Почему утром? Потому что после лука у птицы наступает жажда, да, ей хочется пить. А если это дать на ночь, то птичка не пьет. Ночью птицы спят, то есть ее будет, просто ей будет хотеться пить всю ночь. Поэтому лучше давать это утром, или с мешанкой, или в обед. Я в мешанку это не домешиваю сегодня, даю вот так вот. Это не препараты, это природный антибиотик, природное лекарство, природная профилактика для наших курочек, поэтому дозировка точная здесь абсолютно не нужна. Поставила я это в курятник, ребят. Птица с удовольствием склевывает это все. Лук это первое, что птичка выбирает. Они с удовольствием едят лук. Почему я поставила это отдельно и не на выгуле? Потому что пары, которые выделяет лук, да, мы все знаем, что это очень полезно. Они убивают микробы, все болезнетворные микроорганизмы, которые в воздухе. То есть вот если успеют, потому что птицы все склевывают. Даю всегда лук вот таким образом и в курятнике. Ну, где остальные-то? Все, сейчас пойду в другой курятничек, и там тоже так поставлю, чтобы наши птички были здоровы. Ну, а если вдруг, ребят, случается так, да, птица здорова сейчас у меня, то есть лечить ее не нужно, мы делаем профилактику. Если вдруг случается так, что мы зашли и слышим кашли, чихи, из ноздрей у птицы жидкость выходит какая-то, то есть насморк. Что я делаю? Я беру на не на соковыжималке, на измельчитель. Измельчаю лучок репчатый. Видите, как с удовольствием едят. Выжимаю из него сок. Через марлю, через что, как вам удобно. И разбавляю 50 на 50 с водичкой. И даю каждой птичке в клюв. В какой дозе я даю в клюв? 3 миллилитра, 3 кубика, короче говоря, на клюв. 50 на 50 с водой. Можно давать и неразбавленный луковый сок. Ничего не случится с птицей, никакие она себе горло, нос и уши не обожгет. Ну, на всякий случай, кто переживает, кто боится, кто сомневается, можно разбавить 50 на 50 с водичкой. И каждой птичке в клюв с утра. В течение 3 дней примерно я лечу птицу. Не было еще такого случая, чтобы этот способ не помог. Абсолютно никогда у меня не было. Всегда этот способ помогает. Видите, все прекрасно. Они съедают, доедают весь лучок. Птичка всегда у вас будет здорова в курятнике, всегда у вас будет хорошая атмосфера, без всяких микробов. Ставьте это в курятнике с отрубями, хотите с зерном, с каким-то мелким можно перемешать. Птичка съест. Хотя вот сейчас птица у меня сыта, они все равно клюют лук, они его просто любят. Также это лук у нас и профилактика от глистов. Конечно, это не заменяет лечение, да, глистов препаратами.
Я пользуюсь препаратами от глистов. У меня есть видео на канале. Много вопросов, я сниму про это еще разочек. Вот. Но как профилактика это просто шикарно. Не забывайте про такой простой продукт, нужный нашим курочкам, нужный также и нам, когда заболевает кто-то в доме, да, детки там, или мы сами всегда издавна делали так, луковицу разрезали напополам, ложили ее на блюдце или куда-либо, чтобы вот этот луковый сок, который выделяет пары в воздух, он убивает всех болезнетворных микробов. Лук, чеснок также делают. То же самое касается и нашей птицы. Ставьте в курятники, именно поэтому я даю лук отдельно, не в мешанку. Вот сейчас я стою, здесь прям насыщенный луковый запах. Сейчас пойду дам другим своим курочкам. Вот и другие мои курешки накинулись на наш лучок. С удовольствием огромным, мои хорошие. Всем хватит, не спешите. Давайте я вам сделаю вот так, чтобы всем хватило. Подождите. Вот туда. Все, кушайте. Самая лучшая профилактика всевозможных заболеваний. Не забывайте про это. Напоминаю сама себе и, естественно, напоминаю тем, кто забыл. Лучок стараюсь давать хотя бы 1 раз в неделю, ребят. Естественно, чем больше, тем лучше. Хоть каждый день его давайте с утра. Будет прекрасная профилактика всего, птица будет здорова. Но лук, извините, у нас кусается по цене. Он не дешевый совсем. Поэтому раз в неделю стараюсь курочкам выделить. Обязательно дать лучок. Ну, все. Вроде как про лук я вам рассказала. Все, что хотела сказать. Берегите себя, ребят. Будьте здоровы. И увидимся на моем канале. Всем пока-пока. С огромным удовольствием едят мои курехи, петушочки. Все склевывают. Вы же мои хорошие.